Всем привет! На связи Big Med. И я ваш семейный врач Тельминова Ирина Юрьевна. Я буду отвечать на самые частые вопросы о здоровье и медицине. И вот один из них. Бывает ли бронхит без кашля? Бронхит – это заболевание, которое характеризуется воспалительным процессом в слизистой бронхов. И кашель является основным симптомом в этом заболевании, поэтому бронхит без кашля невозможен. Также следует помнить, что сам по себе бронхит отдельно очень редко встречается. Это может быть хронический бронхит курильщика, а в основном это острый бронхит, который встречается при острых респираторно-вирусных инфекциях. Он сопровождается не только кашлем, но еще повышенной температурой, интоксикационным синдромом. Если вам был полезен мой ответ, подписывайтесь на наш канал. Задавайте свои вопросы в комментариях, и я буду на них отвечать. Будьте здоровы!